Вот такой аппарат был у нас в ремонте, проблема и жалоба клиента была, это в процессе работы поднимается напряжение. То есть ты настроился, варишь, через время напряжение поднялось, а металл пропалило. Надо его перенастраивать. Проблема абсолютно нетипичная, она такая динамическая. Аппарат проверили по всем его больным местам. Достаточно хорошо уже знают джессики, поэтому с ним все хорошо. Обратили внимание на конденсатор и обратили внимание на шлейф. То есть конденсаторы это пропаяли, потому что есть риски каких-то скрытых трещин. И второй момент, на шлейф установили кольцо ферритовых сплавов. То есть оно давит короткие шумы, убирает вот эти все помехи. Естественно, там с энкондором поработали, но это все такое. Главное, это вот э, кольцо сферитых ферритных складок, которые будут убирать все эти помехи. На балластнике проверили, кстати, помехи создавали, может, кому-то интересно были с помощью зажалки, спецзаподжига, вот эта высоковольтная искра, она хорошо дает эти помехи. То есть на балластнике у нас все в порядке, э, отработало оно все хорошо, помехи давятся все. Естественно, будем отдавать клиенту и надеемся, что мы людям помогли, но надо, чтобы его в производственных умовах поварили, и тогда оно действительно покажет. Друзья, кому нужен ремонт сварочного оборудования, телефон оставляю в описании, обращайтесь, а этот будем отдавать клиенту.